my devotion to you, for you. Always, my heart, my soul, all of my devotion to you, for you. Always, I've seen the mountain of madness, been on the highway of tears, but now my cup runneth over with gladness, and all I wanna do is keep you here, 'cause there is something you do to me, baby, like I'm dancing a waltz on a wire, like a dream that has just come to save me. I'm under your spell, under your desire. Make it easy to say I love you. You make it easy to be who I am. With you, I finally found what I never knew. And now we all wish that we were somewhere else, free of all the guilt, free of all the guilt. I don't know if I wanna live like everyone else. So take me with you, take me with you. Don't we all wish that we were somewhere else, free of all the guilt, free of all the guilt. Free of all the guilt. Doesn't everybody wanna be somewhere else, be someone else? Free of all the guilt. Doesn't everybody wish that they could start again, born again, somebody different? So if you have a way, if you have a way, then take me with you, take me with you. I wanna be somewhere else, be someone else. Free of all the guilt. And I know I always said that I never change, never change. Be who I am, but I didn't know the me I know now. If I did, maybe I'd be different. So if you have a way, if you have a way, then take me with you, take me with you. I wanna be somewhere else, be someone else. Free of all the guilt. Don't we all wish that we were somewhere else, free of all the guilt, free of all the guilt. I don't know if I wanna live like everyone else. So take me with you. Всем привет, привет, меня слышно?
Если слышно, отправьте плюсики, пожалуйста, в чат. Все отлично, тогда если слышно, то можем начинать. Итак, рекап текущей недели. Итак, предыдущая неделя у нас, вот эта неделя была. В предыдущей неделе мы поднялись, сформировали хай, но потом телом закрылись еще ниже. Так, если разделить всю неделю на квадранты, то мы здесь начали вот это low недельной свечи, а это high. Мы поднялись, потом обратно вернулись, уже опустились ниже 0,5 уровня всего рейнджа. И это такое формирование сигнализирует о том, что следующая свеча, она может быть уже медвежьей, потому что цена не смогла укрепиться на этих уровнях ни на 0,25, ни на 0,5. Hi, Mariusz, how are you? Right, Мирач. Окей, начнем теперь. На дневной перейдем. Это пятница, вот эта свеча от пятницы прошлой недели. Мы уже в дискаунте здесь сформировали SMT-дивергенцию. Смотрите, вот этот. Так, этот хай и этот. Вот, у нас есть SMT в премиуме. И после SMT свеча закрывается телом ниже, внутри рейнджа четверга. Поэтому так, это пятница. В понедельник, скорее всего, цена может в такие, когда начинается новая неделя, обычно понедельник оно остается внутри рейнджа пятницы. Либо забирает одну из сторон, либо sell side, либо buy side. Окей, перейдем на младший таймфрейм. Вот у нас тут уже сформирована SMT-дивергенция, да? Так, этот хай. Нет.
Окей, это пятница. Давайте начнем неделю тогда. Прокрутим. Начинается Азия. Азия еще находится внутри рейнджа. Так. Тут Нью-Йорк забирает sell-side Азии. Здесь мы формируем уже, по-моему, тут есть SMT-дивергенция в Азии. Смотрите. Так. NASDAQ не смог забрать вот эту свечу sell-сайда, а S&P 500 забирает. Тем самым у нас формируется здесь SMT-дивергенция, и это уже подтверждение смены тренда медвежьего на бычий. Вот здесь уже было подтверждение, кто поймал, если здесь была отличная возможность в начале недели поймать этот тренд. Окей, давайте прокрутим до Нью-Йорка. Итак, до Нью-Йорка здесь формируется тренд, у которого low resistant ликвидность. Если мы спустимся на младший таймфрейм, то увидим то, что здесь сформировано low resistant liquidity. Вот, resistance с низким сопротивлением. То есть это самый легкая добыча для маркетмейкера. Формирует специально ликвидность, чтобы потом забрать ее. Так. Итак, здесь вот мой первый трейд был в понедельник. Давайте посмотрим, что было предвещанием для этого. Так. Перейдем сначала. Всегда отмечаем POI наши в премиуме и в дискаунте. Здесь цена, смотрите, берем рейндж пятницы. Вот он. Это рейндж пятницы здесь. И цена сначала что делает? Сначала отпускается в дискаунт. Сейчас если разделим. Вот. Здесь открывается Азия. В Лондоне спускаемся в дискаунт. Тестируем здесь POI 15-минутный баланс. Вот он. Вот так можно сделать. Тестируем POI, потом поднимаемся в премиум. Тут есть 15-минутный имбаланс. Либо можем взять вот этот. Так. Ордер блок наш. Да. Спустимся на младший таймфрейм. Цена уже находится в премиуме. Смотрите, здесь уже до открытия equity Нью-Йорка здесь было сформировано SMT. Это SMT моментум. Вот этот high пока. Здесь NASDAQ установил higher high, а S&P 500 обновил этот high. Наша задача здесь только дождаться слома структуры и уже поймать реакцию. Дадут ли нам реакцию, либо нет. Удержится это SMT, либо нет. Итак,
здесь вот тут был мой вход, и тем более вот этот high был protected high у меня, поэтому я ожидал, что цену здесь удержат. Это потому что protected high это зона сильного сопротивления, и цена, как бы ей сложно пробить этот уровень, когда у вас high защищенный, это защищенный high protected. Почему это protected high? Вот этот high у меня на M15. Этот high, он является protected, потому что он забирает, смотрите, сейчас, protected high. Потому что он забрал здесь вот эти ликвидность 3-4-часового цикла. То есть здесь можно разделить вот это все ценовое движение на 4-часовой цикл. И когда у вас формируется 3 таких 4-часовых цикла, это значит, это уровень сильной ликвидности. Цена обычно забирает, когда забирает такую ликвидность, она разворачивается и формирует сильный уровень сопротивления. И вот как раз здесь вот это движение, оно здесь собирает всю ликвидность и формирует protected high. Поэтому я ожидал здесь реакцию на минутном таймфрейме. И вот цена получила реакцию на минутном таймфрейме. Так, это М1, М1. Так, плюс. Здесь еще было SMT, еще одно, вот этот high. Видите? Вот этот high на S&P 500. Здесь NASDAQ забирает его, этот high, а S&P 500 делает fail. Было еще подтверждение по SMT. Поэтому я уже здесь открыл позицию в шортовом направлении. В принципе, по классике было бы как? По классике было бы правильно дождаться здесь слома через цист, вот этот уровень цист, и от теста этого циста заходить. Вот свеча тестирует, здесь открываем ордер на продажу, стоп-лосс ставим здесь сюда, и таргет ставим сначала вот эти равные лои, затем sell side Лондона, вот сюда. Видите, этот лоу и этот лоу, здесь тоже равные equal lows. Equal ликвидность, здесь тоже equal. Здесь первый таргет был бы. Первый take profit сюда. Короткая позиция. Вот так. Можем сразу так делать. 1 к 5 RR. Здесь забрали. Здесь открываем еще раз. Фиксируем. Так, нет, неправильно. Вот target sell side. Вот. Если было бы так, мы бы забрали. Ну, не имеет значения, все равно заберем. Плюс здесь еще было подтверждение такое. Видите, здесь и ценовое движение какое сформировано. Смотрите, здесь опять PO3. Вот аккумуляция. Здесь манипуляция была. И дистрибуция.
дистрибуция. Вот это движение было дистрибуционным. И тут вот я здесь зашел, мой первый таргет был здесь, и второй таргет был sell side лондонской сессии. Вот, тейк забрали. И тут я отмечал PO3 плюс MXM модель. Вот тут мы сформировали MXM модель кривую покупок, а здесь кривая продаж. Вот по MXM модели здесь оригинальная консолидация была. Это первая фаза аккумуляции. А тут уже SMR фаза. Тут SMR. Все, и это кривая покупок. Здесь дистрибуция происходит. Кривая продаж MXM модели. Все, ничего сложного. Просто смотрите, как формируется ценовое движение у вас в Азии и в Лондоне. И исходя из этого делайте прогноз для Нью-Йорка. Едем дальше. Так, это был понедельник у нас, да? Так. Все. Потом, во вторник я не был дома, я через телефон торговал, вот входы во вторник. Давайте разберем, как я делал анализ, когда выполнял этот вход во вторник. Окей, М15, пройдемся. Пусть стоит здесь подтверждение. Итак, так. Сначала посмотрим, как этот день закрылся, чтобы посмотреть байс для нашего следующего дня. Смотрите, это свеча понедельника. Понедельник поднялся сюда, в премиум. Мы протестировали премиум, но затем опять упали вниз. То есть закрылись ниже уровня закрытия предыдущего дня. Но это ни о чем особо не говорит, потому что свеча остается опять-таки внутри рейнджа предыдущего дня и предыдущей недели. Здесь байс нейтральный. Сложно делать ориентир. А на младшем таймфрейме здесь уже чуть картина чище. Здесь уже вырисовывается double purge. Почему? Потому что так, сейчас вот смотрите, вот эта свеча, она забирает ликвидность отсюда и закрывается внутри вот этого рейнджа. Соответственно, это уже double purge. Плюс мы здесь, если перейдем на младший таймфрейм, на 5 минутки. Так. Вот эта свеча у нас была, вот она. И у нас вот здесь незащищенная ликвидность, low resistant ликвидность. Это подтверждает мое предположение, что это double purge формируется здесь. Мы забрали ликвидность с премиума, и свеча закрылась внутри. Так что по отношению к следующему дню мы уже можем здесь прогнозировать, то, что цена с большой вероятностью пойдет уже забирать ликвидность с sell сайда. Да, бля. Основной у нас был рейндж какой? Вот это рейндж.
пятницы. Рейндж пятницы. И мы в понедельник забираем buy side вот этой свечи. Остается sell side. Вот эта часть. Вот эта ликвидность остается. Мы здесь уже зачистили. Окей, давайте прокрутим, как у нас сформируются Азия и Лондон. Вот, как и предполагал, цена начала расширяться в sell side, в дискаунт. А если мы посмотрим уже чуть шире на вот эту картину, здесь прям отчетливо вырисовывается опять MXM модель, да? В принципе, мы здесь уже в прошлой неделе мы начали движение. Вот это движение началось. И эта текущая неделя должна была продолжить вот начатое это движение на прошлой неделе. Здесь прям отчетливо видно, что это MXM модель. Мы здесь на премиуме сформировали SMR и началось движение первое. Так. Окей, давайте прокрутим, как здесь Лондон был сформирован. В принципе, тут уже было понятно, какой дневной профиль здесь сформирован. Мы здесь здесь цена уже в фазе расширения. Вот это была аккумуляция, это манипуляция. И вот это движение, оно уже дистрибуция. Если дистрибуция, то внутри дистрибуции цена должна как двигаться? Она сначала импульсивно начинает движение, потом делает один откат, потом опять продолжает откат, продолжение. И, в общем, такое движение я здесь ожидал. И это откатное движение началось в Нью-Йорке. И поэтому я дождался отката в Нью-Йорке. И после завершения отката открыл позиции на продажу. Теперь, если у нас откат, так, сейчас вот так сделаем. Откаты у нас связаны с чем? Откаты связаны у нас с имбалансами. Циклы Зюсси, они тоже работают, отлично работают. Просто не всегда они отрабатывают идеально. Я вместо этого пользуюсь квартальной теорией. Квартальная теория, она намного лучше работает, чем циклы, 90-минутные циклы. Но это опять-таки вопрос такой, как вам сказать. Если вы будете обучаться одной модели долгое время и выработаете нужный навык, то вы можете работать именно на этой модели с большим винрейтом и с большими RR. Все опять, как вам сказать, все зависит от навыка, насколько вы хорошо овладели каким-либо инструментом анализа. Пусть это будут 90-минутные циклы, пусть это будет CRT, Candle Range Theory, пусть это будет AMD модели, либо MMXM модели, либо квартальная теория, либо Double Purge, без разницы. Главное овладеть одним инструментом в идеале, максимально классно, чтобы вы открывали график, открыли какой-то график и сразу вы увидели вот эту модель, которую вы знаете отлично, и по которой у вас есть какая-то статистика, да, уже. И тогда у вас будет система, железная система, по которой вы сможете делать стабильный доход, стабильную прибыль, стабильный.
весь вопрос выработать навык работы работы с определенным инструментом анализа. LMXM нет, циклы. Опять-таки, LMXM, можно сказать, знаете, все зависит, с какой точки зрения вы будете смотреть на LMXM модель. LMXM будет отлично работать, если вы отлично овладели концепцией 90 минут, да. LMXM будет отлично работать еще для такого человека, для трейдера, который отлично умеет работать с STDV отклонениями. Если человек, он научился работать с отклонениями стандартными, то это тоже будет прям идеально работать, потому что весь вопрос опять в умении, как вы умеете работать с каким-то инструментом, а это требует времени и опыта. LMXM, вот здесь тоже LMXM формируется. Если вы правильно умеете работать вот с стандартными отклонениями, у вас будет отлично. Если вы умеете хорошо работать с SMT-дивергенциями, тоже отлично. Все в совокупности будет давать вам лучший большой импакт. То есть отдача будет классная. И поэтому я бы не согласился, что LMXM работает идеально только по концепции Дзюси. Нет, это все зависимо, то есть относительно. Кто как овладел этим инструментом, в какой степени. Итак, здесь и продолжим. Это у нас дистрибуция, фаза дистрибуции началась, а внутри фазы дистрибуции у нас всегда формируются откаты. А откаты по концепции ИПТа, они связаны с чем? Они связаны с имбалансами. То есть мы теперь здесь должны ждать реакцию от имбаланса. То есть цена должна оттолкнуться от имбаланса. Поэтому отмечаем наши имбалансы здесь в премиуме. Вот наш 15-минутный имбаланс. И этот. Все. И ждем просто реакцию от этих двух пой в Нью-Йорке. Так, это М15, М15, да. И смотрите, сейчас перейдем, давайте вот на младший таймфрейм. Проверим теперь с этими. Кстати, LMXM модель тоже отлично работает с квартальной теорией тоже в совокупности. Вот я, когда научился квартальной теории, я работал только по квартальной теории и LMXM моделями. И у меня в Телеграме, по-моему, есть, да, где-то в разделе, в трейдах, я закидывал то, что я в день где-то сделал 10 тысяч долларов, по-моему, либо 12 тысяч долларов в день. Однодневная торговля прям идеально отрабатывает это все. Все зависит, насколько вы хорошо овладели инструментом, чтобы комбинировать их. И тут смотрите, вот тут у нас есть SMT, моментум, вот этот high, вот он, здесь SMT. NASDAQ делает fail, S&P 500 обновляет этот high. У нас есть SMT подтверждение, значит, нам остается только дождаться слома, вот наш слом здесь. И от отката
найти вход в это движение, поймать шортовое движение. И все. Так. Стоп, вот здесь. Перейдем на М3. Так, вот эта свеча, эта свеча является displacement candle, да, которая делает смещение в структуре. И если мы делаем смещение, то тут можно находить входы либо от инверсионного имбаланса, вот здесь первый уровень, тут второй, либо от самих имбалансов можно отсюда вот так делать. Это первый, вот тут два, здесь третий. И ждать реакцию на младшем таймфрейме, на М1, либо на секундном таймфрейме, реакцию на эти пои. И вот тут цена здесь получает реакцию, вот телом закрываемся ниже, можно здесь открывать уже позицию в шорт, потому что идея здесь самое главное отработала, вот мы протестировали этот 15-минутный имбаланс, получили реакцию, здесь сформировали SMT. Так. И куда нам нужно было здесь уже таргетироваться? Где здесь таргеты первый? Первый таргет это вот этот лоу лондонской сессии, потому что здесь мы сформировали опять равную ликвидность тут. А еще ниже мы должны смотреть уже так сюда, сравнивать, какая ликвидность тут есть. S&P 500 уже перекрыл недельный гэп. Вот мы здесь сделали пробой и уже торгуемся ниже в дискаунте. И тут, смотрите, это лоу пока текущего дня, вот этот лоу. И этот лоу, он еще не дошел до ликвидности. Вот здесь сформирована low resistant ликвидность, вот она. И, скорее всего, с большой вероятностью, когда сейчас цена начнет падать, таргеты будут вот эти low resistant ликвидность таргетом будет. Так. А тут самый ближайший таргет это вот эти два equal lows и вот этот low. Можем чуть-чуть выше сделать. Этот таргет сюда. 1 к 3 есть. Неплохой результат для торговли. 1 к 3. Есть, отработал. Вот первый take profit есть. Теперь мы видим то, что цена сделала смещение. И плюс здесь опять формируется AMD профиль. Почему? Потому что цена здесь это вот можем взять вот так. Была в аккумуляции, здесь сделали манипуляцию, и после манипуляции дистрибуция начинается. Следующий таргет можем вот сюда таргетироваться. Как раз вот это вот эти равные лои. SMT ломается у тебя всегда, потому что у тебя неправильный байс. SMT надо смотреть в разрезе дневного байса, то есть байса от старшего таймфрейма, потому что
Если ты не будешь правильно находить SMT, то если посмотреть, то на графике на каждом свинге может возникать, формироваться SMT. Может и в премиуме, и в дискаунте, и в премиуме, и дискаунте. А умение правильно фильтровать, это зависит от старшего таймфрейма. Ты должен исходить от направления старшего таймфрейма, чтобы правильно выбирать SMT-дивергенции. Если вот тут, смотри, вот здесь прям пока было очевидно, да, то, что вот у нас тренд шортовый. Если тренд шортовый, я всегда смотрю на SMT, который будет формироваться в премиуме, когда цена будет делать откат наверх. И SMT, который будет формироваться именно на откате в премиуме, я буду их брать во внимание. Остальные, то, что внизу будут формироваться, меня не интересует, потому что у меня нарратив от старшего таймфрейма показывает шортовое направление. И все. А так, если у тебя нету байса, ты будешь смотреть, если ты будешь работать только с SMT, то вот тут будет у тебя SMT сформирован, допустим, в sell side. Здесь сейчас посмотрим. Вот здесь уже есть SMT, вот тут. Вот видишь, вот она. Вот SMT сформирована. Здесь ты бы зашел в buy, да? А я бы здесь зашел, я бы здесь искал бы возможность опять в шорт. Когда в шорты? Я бы смотрел бы всегда... так, сейчас. Вот смотри. Вот здесь SMT сформировано. Да? Так, вот эта свеча. Вот. Я бы вот здесь бы на это SMT обращал бы внимание. А это бы я игнорировал бы. Вот цена здесь получила реакцию от этого SMT, она сделала откат. И как только вот тут сформируется еще одно SMT, я буду открывать позиции в шорт. Те, которые вот здесь будут заходить, они здесь будут ловить стопы и потом говорить, почему SMT не работает. Так. Кварталку, скажу честно, те уроки, которые были хорошие, качественные по поводу квартальной теории, их удалили с YouTube. Я не знаю почему, с чем это связано, но их удалили. Ссылки на эти уроки были у меня в телеграм-канале, но сейчас эти ссылки не работают, они невалидны. В YouTube сейчас есть уроки, базовые уроки, но там особо нечего. Ты можешь посмотреть SevFX. Пока вот его канал еще действует. SevFX. Блядь. Вот этот чувак, он хорошо объясняет квартальную теорию. Но на английском языке. И тем более он с Южной Африки. Понять тоже чуть-чуть проблемно будет, не знаю для кого как. Либо у меня, если купишь курс, то все доступно, понятно на русском языке. Полностью объясняю квартальную теорию. Итак, с этим днем мы завершили, поймали этот тренд, это движение. И вот мой таргет здесь стоял, я закрыл эти сделки свои, открытые сделки. Вот это именно вот здесь. Тут. Так, начинается новый день у нас. И тут. Сейчас.
Давайте прокрутим чуть-чуть еще, посмотрим, как Лондон был сформирован. Ага. Смотрите, Азия здесь сформировала такой широкий диапазон. И в Лондоне мы сделали тест дискаунтового этого рейнджа. Вот здесь был сформирован этот рейндж. И в Нью-Йорке мы протестировали дискаунт этого рейнджа. Вот. Как раз здесь 15-минутный баланс. Вот он. Сделали тест и от него получили реакцию. Так. Вот это торговля в этот день. Сейчас дойдем. А вот уже Нью-Йорк начался. Здесь у нас на открытии Нью-Йорка была сформирована SMT-дивергенция. И это было уже сигналом. Уроки, сама по себе квартальная теория, она очень сильная тема, она очень мощная тема. Недавно я смотрел стрим, где был MXM трейдер, снайпер был и Рауф. Там задавали, то есть открыли тему, кого пригласить следующим гостем в эфир. И там чат, большинство говорили, пригласите Даю, то есть автора квартальной теории. И потом спросили у MXM трейдера, как ты вообще относишься к этой концепции квартальной теории? И MXM сказал то, что это одна из самых сильных концепций, которые есть сейчас в данный момент для анализа. И я не удивлен, почему удаляют уроки, связанные с этой концепцией, потому что реально это сильный инструмент. Если понимать, правильно пользоваться им и давать такой инструмент в бесплатном доступе чтобы оставляли это, это неразумно, я считаю. Поэтому и удалили интервью с автором этой концепции, уроки удалили. Был один трейдер, его звали Лукас. Я в его YouTube-канале смотрел уроки и там обучался. Но потом его YouTube-канал и Discord-канал почему-то вдруг внезапно YouTube-канал удалили, а Discord забросил он перестал входить. Там у него в Дискорде было очень много, там большое сообщество было. Не знаю, что с ним случилось. Я у ребят спрашивал, никто не знает, что, как, почему. Итак, вход был вот здесь на 3-минутном таймфрейме. Так, на N3. Так. Угу. Окей, отметим здесь вот этот ордер-блок. И этот ордер-блок сам будет являться уровнем цист еще. Вот этот. И от теста этого ордер-блока я открывал позицию. На buy. Итак, и таргет у нас здесь. Смотрите, здесь к этому моменту рынок цена сформировала вот тут low resistant ликвидность. Видите?
ликвидность без сопротивления. Ничего нету здесь, не собирали ни одной ликвидности. Прям очевидная ликвидность. И так что вот это было таргетом для меня. А самый топ это вот этот хай. То есть, так, вот тут был самый последний таргет. А до этого, сейчас включу индикатор. Ага. Плюс здесь у нас был 15-минутный баланс. Это FTA, зона сопротивления. Поэтому я свой первый таргет, то есть окончательный таргет здесь вот так был у меня. Первый. Если мы пробьем, то второй вот этот таргет был. А так, вот сюда я ставил. Take profit. Вот здесь вот первый окончательный, но тут вот оно. Почему потом я переместил? Потому что здесь был 15-минутный имбаланс. И плюс я знал то, что S&P 500 скорее всего быстрее заберет этот хай и сформируется SMT-дивергенция, и поэтому NASDAQ сделает фейл. Так и случилось, в принципе. Все, забрали. И тут вот мы сформировали NASDAQ, смотрите, вот забирает NASDAQ этот хай, а S&P 500, то есть NASDAQ делает фейл, S&P 500 вот обновляет. Все. Поэтому надо учитывать такие моменты тоже, это тонкие моменты. Плюс это, если кто-то смотрел новый урок MMXM трейдера, я смотрел его еще задолго, когда он выпустил в YouTube релиз этого урока. Есть такая концепция different delivery и different liquidity, то есть отложенная ликвидность и отложенное движение. Это в его закрытом менторшипе он преподавал. Я купил этот менторшип и там обучился этой концепции. Как раз благодаря этому я здесь сделал правильный анализ, исходя из этого. Вот это было different, то есть отложенная ликвидность. Можно сказать, как типа индюсмента. Но там есть свои нюансы. Вот. А это отложенное движение. Мы вот забираем отложенным движением эту ликвидность отложенную. И после этого цена разворачивается. И как раз в этот день у меня в закрытом канале студенты делали дискуссию насчет того, что это был вторник, а это понедельник. И исходя от недельных профилей, ребята ожидали то, что здесь был сформирован лоу недельной свечи, и цена здесь делала манипуляцию. То есть вот это движение было манипуляционным, потому что вот здесь была аккумуляция типа, да, если на первый взгляд так и кажется. Вот аккумуляция, это манипуляция. Во вторник сформировали лоу недельной свечи, и дальше должна была быть дистрибуция, то есть обновление all-time high и дальше движение в премиум. Сейчас я покажу вам это, где это была дискуссия у нас в анализах. 7, это было, значит, 5 числа, да? Это у нас 4 числа, значит. Так. Чем больше у вас концепций разного рода для анализа, тем точнее у вас получается прогноз. Если у вас всего лишь один инструмент, то, соответственно,
круг сужается, да, а если у вас несколько инструментов, то расширяется этот круг, и анализ получается еще более точнее. Столько переписок было, оказывается, 4 числа, офигеть. Так, а почему нет, не здесь? Нет, не здесь. Значит, где это было? Тут, что ли? Так. Почему? Блин, а где? Не могу найти. Анализ. Так, 3. Это у нас какое число? 4. Блин. В общем, ладно, неважно, блядь. Когда надо, хер найдешь. Здесь ожидали лонги, а у меня было предположение, все равно я придерживался, что будут шорты. И как раз здесь формировали SMT-дивергенцию. Здесь мы закрыли, я закрыл свой трейд. И все, после этого не торговал. Просто наблюдал за ценой. И вот как раз вот здесь, вот она истинная SMT, когда чуть выше. Вот цена дошла, да, чуть-чуть вроде бы оставалось здесь, но не забрали этот хай и развернули. Но тут тоже было движение через MXM модель. Вот MXM модель продаж, MXM модель покупок. Прям чисто здесь по MXM отработали. Так, это у нас была среда. Вот, так, среда. А вот среда это четверг. Значит, вот четверг. Давайте прокрутим. Формируется азиатская сессия. Она, как обычно, в консолидации, формирует аккумуляцию. Затем Лондон тоже. Но тут S&P 500 обновляет sell side, Азии забирает, а S&P 500 делает fail. Таким образом, тут формируется SMT-дивергенция у нас, которая
которая подсказывает, что смена тренда произошла. Мы с медвежьего переключились на бычий тренд. И здесь заканчивается лондонская сессия, и как мы видим, Азия и Лондон, они были внутри вот этого рейнджа. Так, вот этот рейндж. И они никуда не выходили за пределы этого рейнджа, внутри этого. Соответственно, Азия и Лондон, они были в консолидации, значит. И в Нью-Йорке я ожидал манипуляцию в buy side и зайти после завершения манипуляции на sell. Как я и ожидал, вот здесь цена оттолкнулась тут. Сейчас сделаем. От 15-минутного имбаланса, вот он. Вот. Получили реакцию. И с открытием Нью-Йоркской сессии вот, цена начала сразу падать. Но прежде... Так. Вот тут был вход, да, у меня. Здесь цена после открытия Нью-Йоркской сессии, цена сразу ушла в маленькую консолидацию. И тут вот был пробой. И от теста здесь имбаланса я выполнил вход в продажу. И тут уже очевидно было, вот здесь первая ликвидность была первая, и потом вот это вторая ликвидность. Потому что здесь опять работа по MMXM модели. Вот кривая MMXM здесь. Оригинальная консолидация вот здесь. То есть таргет. Можно было вот так сразу сделать. И сюда поставить подтверждение. Так, перейдем на M5. На M5. Ну, цена довольно-таки быстро дошла до таргета. Здесь, если тут зашел, 9.45, в 11.35 уже отработка. Ну, довольно быстро, я считаю, что долго не надо ждать. Как тут, допустим, опять MMXM модель кривая, кривая покупок, кривая продаж. Это был четверг. В пятницу я не торговал. В пятницу уже начал отдыхать. Потому что уже нормально и так было. А если теперь разберем всю неделю. Так, сейчас. Так, давайте теперь разделим на недели. Итак, это второй очевидный таргет.
Это лоу недели, вот этой недели. Previous week low. Previous week low, да. И тут отметим это. Previous week low. Начинается пятница. Пятница в Азия в консолидации. И Лондон. В Лондоне цена здесь забирает buy side Азии. И затем начинается отсюда расширение в шорт. В шортовом направлении. И тут Нью-Йорк с открытием equity Нью-Йорка не было никакой манипуляции. Как мы видим, цена сразу начала фазу дистрибуции, сразу упала, без манипуляций. Почему так было? Мы можем здесь увидеть. Так. Это Capital.com, это брокерский график, а тут вот оригинальные фьючерсы. Так. Опять. Вот тут у нас было сформировано SMT дивергенция. Было hidden SMT, скрытое SMT по телам. И плюс до открытия нью-йоркской сессии, вот этой сессии, здесь ликвидность уже, видите, вот эти движения, вот этим движением уже, то есть был сформирован маленький рейндж, вот этот рейндж, потом этот, и каждый раз, когда цена вот обновляла новый лоу, она делала откатное движение. Здесь уже, то есть премиум был сбалансирован, затем опять обновили этот лоу, опять откатное движение. Тут вот это маленькое движение опять было обновлено, то есть было сбалансировано все. И с открытием Нью-Йорка цене не было здесь уже делать манипуляцию и для ребалансирования рейнджа. Все вот это движение, оно уже было сбалансированным. Поэтому здесь цена сразу упала вниз в Нью-Йорке. И мы здесь достигли своего таргета. То есть вот этот лоу недельный, вот он, забирает ликвидность, то есть NASDAQ забирает и сразу разворачивается. Движением, то есть целью на текущую неделю был вот этот лоу. Но я предполагаю, что еще это движение, оно не достигло своего логического конца. То есть я считаю, что оригинальная консолидация это должна быть вот у нас здесь, вот тут. И по отношению к следующей неделе, к новой неделе, сейчас я сделаю прогноз свой. А S&P 500, он уже... Мы здесь... Так. Да. И S&P 500, и NASDAQ, они забрали ликвидность вот этой недели, это позапрошлой неделе. Особого SMT здесь. SMT было... Так. Нет, не было.
Окей, давайте теперь на дневном графике посмотрим. И тут вот у нас дневной график. Единственная разница, смотрите, здесь, в капитале, это капитал.ком. Тут свеча пятница закрывается внутри четверга. Здесь, внутри. А на оригинальном она закрывается телом ниже предыдущего лоу. Но у нас есть вот этот еще rejection блок, который сигнализирует, что, скорее всего, в понедельник, то есть в следующей неделе она будет делать лонговое движение, либо до этого ордер блока, либо у нас тут есть непротестированный дневной имбаланс daily. Вот. Исходя от того, что на следующую неделю у нас есть новости сильные, с высокой волатильностью, это CPI, я думаю, то, что, скорее всего, на фоне новостей мы протестируем этот дневной имбаланс. Цена, скорее всего, сделает вот так. Какое-то движение, консолидация. И к среде, в среду, по-моему, выходит этот CPI. Сделаем тест, и потом дальше цена опустится обратно. Либо протестируем вот этот ордер-блок. От него получим реакцию, и от него уже дальше вниз еще будет падение. Потому что тут прям ликвидность такая собрана. Очевидная ликвидность. Я не думаю, что цена уже сделала разворот. Хотя тоже может быть такой сценарий. То есть наоборот. Такое движение. И на фоне новостей мы протестируем вот этот rejection блок. И от него оттолкнется цена и уйдет в лонги. То есть этот rejection блок. Вот он. Дневной rejection блок. SMT в Dow. С Dow. Так, где наш Dow? Ну, с Dow, честно говоря, всегда SMT есть. Если вы будете сверяться с Dow, то вы можете в любую секунду там. Потому что Dow, он живет своей жизнью обычно. Если вы просто возьмите, откройте бэк-тест и посмотрите, как будет формироваться SMT с Dow. И если вы будете отталкиваться только от Dow, то вы часто будете путаться. Потому что Dow, он тяжелее. Надо всегда смотреть в совокупности с контекстом. Да, Dow даже не смог забрать вот этот лоу. Да? Да, вижу, что здесь было. Вот так. А здесь эти двое забрали этот лоу. Еще одно, то что когда цена делает разворот тренда, когда происходит разворот тренда, то вы можете даже не сверяться с SMT, потому что если произошел разворот тренда, то значит по-любому 1000% железно уже есть SMT. Если вы где-то не смогли увидеть, то значит вы неправильно рассмотрели. Если уже произошел разворот тренда, то SMT есть всегда. SMT Direction. Вот это была, это так, сейчас еще один
хочу показать. Вот это. Итак, эта неделя, она была Classic Expansion, то есть классическая неделя расширения. И первый день это был у нас X. По модели X AMD сформировалась эта неделя. Почему X? Потому что вот пятница у нас была в консолидации, и эта консолидация перешла в понедельник, поэтому это было X. AMD во вторник мы сформировали аккумуляцию через Low Resistant ликвидность. Вот. Студенты мои, они знают то, что вот как формируется аккумуляция через Low Resistant ликвидность. Вот здесь мы сформировали Low Resistant. И в среду была манипуляция, как раз таки сбор этой ликвидности. Тут мы сделали SMT-дивергенцию как раз с S&P 500. И тут мы уже, смотрите, вот это движение, оно отталкивается от этого ордер-блока. Но это движение, оно отталкивается от имбаланса. Почему? Кто знает. Почему это движение оттолкнулось от этого ордер-блока, а это движение от имбаланса? Кто знает ответ? Кто знает ответ? Кто угадает, тому сюрприз. Но мои студенты, они не считаются, потому что они должны знать это. Тут я даже отметил вот эти движения. В самом вопросе здесь на графике есть ответы. Нет, SMT было и тут, и здесь было. SMT было и в этом движении было SMT. Но одно движение, оно берет реакцию от ордер блока, а другое берет реакцию от имбаланса. В чем причина? Если вы узнаете ответ к этому вопросу, то вы будете прям как бы еще лучше читать ценовое движение. Могу дать подсказку. Подсказка лежит в концепции ИБДА. Кто знает концепцию ИБДА? ИБДА Cycles. Циклы ИБДА. Ответ лежит именно здесь, внутри него. Правильно, один откат, другая манипуляция. Значит, откат, то есть манипуляция у нас связана с ордер-блоком. Вот. И поэтому вот это движение у нас было манипуляцией. Манипуляцией с разрезе недельного формирования рейнджа. Вот это у нас недельный цикл. И это было манипуляцией недели. Вот это движение отсюда до сюда, это было манипуляцией недели. И оно дошло до этого ордер-блока. Мы здесь сформировали SMT-дивергенцию. И поэтому отсюда, только от ордер-блока, цена получает реакцию. А это движение уже, оно у нас начало дистрибуции. После манипуляции у нас происходит всегда дистрибуция. А если дистрибуция, то внутри дистрибуции откаты всегда будут у нас доходить до имбалансов. Вот 15-минутный имбаланс, и цена тестирует его, отталкивается. Поэтому это движение у нас откатное, а это уже манипуляция. Если вы будете, вот в принципе вы уже теперь знаете, как надо отличать. Если цена отталкивается от ордер-блока, значит это была манипуляция, и после нее начнется дистрибуция. А если цена отталкивается от имбалансов, то цена уже находится внутри фазы дистрибуции. Вот вам еще один такой маленький, но очень полезный инсайт.
Спасибо всем, кто смотрел. Удачных выходных. Кто хочет более хорошо, лучше разбираться в ценовом движении, добро пожаловать к нам в команду. Мой менторшип. Вы тоже потом будете также разбирать каждое движение, начиная от месячного, кончая до минутного, до секундного таймфрейма. В трейдинге самое важное — это понимать, что, откуда, где и куда. А не торговля паттернами, не торговля разными шаблонами. Это вам, с этим вы далеко не уедете, если вы не будете понимать все ценовое движение. Поэтому лучше один раз обучиться правильно, качественно, и потом уже оттачивать это все, чем тратить кучу своего времени на нужные и ненужные знания и биться головой об тупик. Всем спасибо, до свидания, хороших выходных всем.